Снова здравствуйте, рад вас всех видеть. Сегодня у нас третий и заключительный круглый стол в рамках Алматы Фильм Дэй, который организован Акиматом города Алматы и Государственным центром поддержки национального кино. Как мы уже вчера говорили, у нас новая реальность, и в этой новой реальности помогают зрителям в основном и большую функцию на себя в плане развлечения и помощи не сойти с ума в принципе от недостатка контента взяли на себя стриминговые платформы, но, к сожалению, я сужу по картине, которая сложилась у меня за полгода, казахстанский контент пока в стриминг не стремится, и все ждут театрального традиционного проката. Вот мы сегодня активно об этом поговорим, о перспективах казахстанского стриминга и вообще контента казахстанского на стриминговых платформах за пределами нашей страны. И первое слово я хочу предоставить заместителю председателя КЦПНК по производству Айдару Баталову. Айдар, вам слово. Всем добрый день. Спасибо большое, что выделили время поучаствовать в этом таком неком междусобойчике, но в таком круглом столе, да, для представителей отрасли. Воскресенье, действительно нерабочий день, но я думаю, что мы его быстро проведем, очень конструктивно, очень, так сказать, полезно для всех. Что я хотел бы сказать? Значит, следующая информация. Вот Государственный центр со дня образования своего, он в данный момент запускает 53 проекта, да, ну то есть запустил, то есть какие-то уже в запуске, какие-то уже съемки проведены, некоторые картины уже закончены даже, там около две картины, одна художественная, она вышла в прокат уже «Каникулы оффлайн», прокатилась и сейчас ждет вторичной дистрибьюции. И фильм «Возвращение учителя» Сергея Азимова, он сейчас вот у него в телеформате дистрибьюция на каналах. Вот, он, собственно, тоже будет ждать дальнейшей вторичной дистрибьюции на онлайн-платформах. Помимо этого, есть 11 полнометражных фильмов с первого питчинга, то есть с прошлого года. Это большие многобюджетные картины. Некоторые прямо очень большие, там, блокбастеры, я бы сказал, даже, такие как «Хаджи Мукан», такие как «Время патриотов», которые снимаются совместно с Министерством обороны. Это фильмы на сотни миллионов тенге, с хорошие крепкие истории, значит, с большим продакшеном и прочим. И есть 39 картин со второго питчинга, который прошел в этом году, вот до карантина успели провести его, и 39 картин окончательно МВК утвердила буквально на прошлой неделе, межведомственная комиссия утвердила эти картины. Среди них там 10 документальных фильмов, 5 анимационных, короткометражное кино, много короткометражного кино, дебютанты. И, конечно же, игровые художественные фильмы. Вот. Собственно, мы сейчас, наблюдая ситуацию с кинотеатрами и видя такую, как сказать, перестраховывание чуть-чуть властей, что тоже есть правильно, допустим, что не открывают кинотеатры. Ну, с одной стороны, как бы это их можно понять, но можно понять и представителей кинотеатров, потому что это действительно очень сложно, и многие не видят логику того, что открыты какие-то одни заведения, закрытые кинотеатры, тоже в этом как бы это все странно немножко. Вот. Ну, собственно, мы как производители, нам, конечно, теперь интересны ходы и варианты того, что если все-таки кинотеатры продолжат продолжат быть закрытыми, а потом даже когда они откроются, понятное дело, что они не откроются в прежнем режиме, как они раньше работали до карантина. Понятное дело, что это будет и социальная дистанция, и люди уже отвыкли за эти полгода реально ходить в кино, и множество людей нашли варианты, то есть смотреть премьеры там дома, и вообще как бы привыкли, немножко формат этот весь поменялся. Поэтому, конечно, опять вкатывание в прежние какие-то, как сказать, в прежние продажи или в прежнюю популярность кинотеатров, это будет, я думаю, что долго достаточно. Соответственно, это все сказывается на производителях, конкретно на госцентре, который получает и распределяет госфинансирование между участниками рынка, производителей, да, продакшенов и, собственно,
производит вот, контент, я считаю, ну, это достаточно нормальное количество контента, учитывая, опять-таки, срок создания центра. Вот, поэтому, естественно, вторичный прокат в виде онлайн-платформ, особенно те кейсы, где уже есть монетизация и локальные кейсы, нам были бы очень-очень важны, и мы бы, конечно, хотели бы с этими людьми, как бы с компаниями наладить заранее диалог и, ну, так сказать, свою продукцию уже на уровне там тизеров, да, там каких-то уже заранее им показывать и уже обсуждать какие-то варианты продвижения и монетизации, и продаж в целом, потому что понятное дело, что у нас большинство это социально значимое кино, по крайней мере, с первых двух питчингов. Социально значимое кино, это значит, что оно отвечает чаяниям народа, так сказать, и чаяниям повестки дня общей политической, и идеологически они очень отвечают. Но в плане там возвратности денег, это как бы, скажем так, вопрос не стоял в этих картинах на первом месте. Да? Но тем не менее, мы как новое руководство центра очень сильно надеемся, что эти картины можно будет монетизировать, если даже там не полностью через кинопрокат, не через бокс-офис, то в дальнейшем, то есть через продажу эксклюзивных прав на онлайн-платформы и вот в онлайн-кинотеатры. Мы сейчас не говорим о теле каких-то вот вариантах, потому что каналы, государственные каналы, которые могут и выкупают подобного рода контент, у них уже устоявшиеся прайсы, и это как бы какие-то, ну вот уже фиксированные цены, которые, конечно, не покрывают даже тысячную долю расходов подобных картин. Поэтому, естественно, производителям и нам, как сопродюсерам, как окончательным владельцам прав, интересные варианты, то есть конкретной монетизации вот именно от просмотров. То есть если мы даем хороший обхват, хорошую рекламу, начинаем сами тоже, у нас есть как бы продвижение, отдел продвижения, дистрибьюции. Если мы начинаем совместно с компаниями онлайн-платформ это делать, чтобы это можно было каким-то образом именно продать, учитывая просмотры. Вот. Ну, собственно, как бы вот такое вступительное слово. Новая реальность, да, это всех нас изменила, я считаю, и в том числе и производство, и дистрибьюцию контента в целом, а кино в частности. Вот, поэтому еще раз всем спасибо, что собрались, и если есть какие-то вопросы, я с радостью отвечу и с удовольствием послушаю сегодняшних участников. Спасибо большое. Спасибо, Айдар. Ну, в общем, темы ясны и понятны. У нас по плану вообще сейчас спикер от Казахфильма Гульзат Шуренова, но какие-то технические проблемы. Гульзат нас видит, но почему-то не слышит. Мы ждем, пока она подключится. Поэтому сейчас я, наверное, чтобы не останавливать ход нашего круглого стола, передам слово Марии Гречишниковой, представителю крупнейшего СНГ онлайн-кинотеатра «Иви». И, собственно, хотелось бы вот услышать о кейсах сотрудничества с казахстанскими кинопроизводителями и вообще востребованность казахстанского кино на платформе «Иви». Мария. Коллеги, еще раз всем добрый день. Очень приятно, что мы с вами сегодня здесь все вместе. Коллега уже сказал совершенно правильно, что мир изменился, и мы видим, что даже несмотря на то, что в России, вот, например, у нас сейчас с августа ограничения в кинотеатрах частично снято, не во всех регионах кино открылось, но оно открылось в больших городах. И мы видим, что, конечно, это не вернуло прокат туда, где он был в начале года. Недавно ВЦИОМ провел в России такой опрос, в котором спросил, как россияне, ходят ли они в кино, вернулись ли они, собираются ли они это делать. И опрос показал, что 75% россиян после снятия ограничений не ходят в кино. Это огромный процент. Более того, большое количество говорят, что ходить они пока и не собираются. И, соответственно, онлайн-кинотеатры приняли на себя такую роль где-то стать таким заместителем, да, кинотеатрального смотрения.
Безусловно, мы не можем являться каким-то точкой, куда придут все смотреть, но мы являемся таким альтернативным входом. Или как самый большой кинотеатр в России, онлайн-кинотеатр в России, мы много лет уже сотрудничаем с Казахстаном, как раз и по кино, и по телевизионному контенту. У нас на сегодня достаточно много постоянных партнеров, около 30. Мы работаем как с независимыми студиями, так и с большими дистрибьюторами. Мы сотрудничаем с большинством каналов казахских. Мы знаем ваш контент, мы его любим. И на сегодня у нас порядка 30 фильмов, 50 фильмов казахского производства, около 70 сериальных проектов на площадке, и мы, безусловно, каждый год только увеличиваем это количество. Если говорить про то кино, которое пользуется спросом у нас на платформе, это, безусловно, на первом месте стоят для нас комедии, которые хорошо работают, хорошо показывают хорошие результаты. Сегодня уже вспоминали «Каникулы», которые у нас на платформе, и они очень полюбились нашим пользователям. Есть другие примеры, как, например, проект Аким, который у нас не так давно появился, и мы были удивлены, но он полюбился не только казахским пользователям, но и имел большой интерес у российских наших пользователей. Поэтому мы видим, что, во-первых, качество контента растет казахского, во-вторых, безусловно, тот интерес, который начинает проявлять наш пользователь к этому контенту, растет. И мы здесь, безусловно, только будем рады расширять количество тайтлов, которые будут доступны на нашей платформе. Мы постоянно находимся в диалоге с новыми производителями, с уже имеющимися партнерами. Поэтому, если есть контент, о котором вы бы хотели нам рассказать, акцентировать наше внимание, то мы будем только рады вступить в этот диалог и обсудить с вами все проекты, которые вы бы хотели. Здесь стоит отметить единственное, что, конечно, как вы понимаете, достаточно нишевые истории, авторские, рассчитанные на узкую публику, они, конечно же, не смогут привлечь на нашей платформе достаточно к себе внимания. Но, как я уже сказала, комедии, триллеры, боевики, те тайтлы, которые смотрят у нас очень неплохо. Поэтому, коллеги, будем рады обсуждать. Спасибо. Мария, спасибо большое. Комментарии, пожелания, вопросы? Айдар, может быть? Ну, в смысле, вот, Мария, здравствуйте, да, еще раз спасибо большое за комментарий. Но когда вы говорите о там конкретных каких-то жанрах, допустим, комедия, там, боевики и прочее, прочее, значит ли это, что какие-то там фильмы, скажем, с национальным колоритом, но с русским дубляжом, профессиональным хорошим русским дубляжом, они могут тоже рассматриваться? Или все-таки это какое-то что-то должно быть какое-то, ну, такое интернациональное и такое, как сказать, с уклоном в глобализм что-то обязательно, какие-то картины? С уклоном в глобализм однозначно добавляет шансов фильма просто иметь успех больше, шире аудитории, но мы себя здесь ничем не ограничиваем, мы готовы рассматривать любое кино, которое и сериалы, и кино, которое производится на территории Казахстана. Я просто говорю о том, что скорее имеет больший интерес с точки зрения пользователей. Но Понятно. при этом, при всем, в нашем каталоге, который у нас на сегодня работает, есть совершенно разные тайтлы. Конечно, на русском языке контент привлекает больше, опять же, внимания, просто потому что это рассчитано на более широкую аудиторию. Но при этом, при всем, надо здесь отметить, что, например, мы сотрудничаем в Казахстане с компанией, которая делает Балашак, такой фонд, который делает перевод больших, пока еще только голливудских фильмов на казахский язык. И мы здесь, наоборот, только заинтересованы в том, чтобы и в обратную сторону работать, не только брать казахский контент и на русском языке, там, на любом другом, да, и переводить его, если он на казахском, на русский, но и работаем в обратную сторону. Мы за то, чтобы больше контента, большого, мейджорского было доступно на нашей платформе на казахском языке. Поэтому мы очень рады, что у нас такое сотрудничество есть, и есть такая возможность давать больше контента на казахском, на территории Казахстана.
Отлично, спасибо. Да, это по-моему, Волжак Динара Чайжанусова, я как знаю, да, там они переводят диснеевские мультики, да? Мгм. Да, все верно, все Да, верно. всё отлично. Да, у меня Понятно. вопрос такой. Я, насколько помню, вот во время карантина Иви начал производить собственный контент. Я, по-моему, посмотрел только вот сериал «Чума», который был вашего производства. Насколько вообще перспективно это направление именно стриминговых платформ? То есть мы понимаем, что в Америке, да, то есть это сейчас уже поставлено на рельсы, и мы видим достаточно успешные кейсы, там, то есть уже преснопамятный Netflix, да, и там возникающие активно Disney+, Apple TV+, HBO Max, Peacock и остальные платформы, но вот в русскоязычном пространстве я понимаю, что вот Кинопоиск HD, да, у него, конечно, бездонная бюджетная бочка в виде Яндекса, да, но вот насколько у Иви это, скажем так, целесообразно производство собственного контента? Это одно из стратегических направлений нашей деятельности. Иви только начал производить контент. Как вы правильно отметили, у нас вышел летом сериал «Чума». Это только первый наш проект, который полноценный Иви Originals. До этого мы входили в достаточно большое количество инвестиционных проектов и вместе с нашими партнерами выпускали совместно фильмы. Сейчас у нас в работе находится целая линейка новых проектов. Это и фильмы, и сериалы. Часть из них будет доступна уже в начале сезона, достаточно скоро. С октября мы начинаем наш сезон, конца октября где-то. Поэтому все только начинается. Для нас все только начинается. Мы видим, что это большое, важное и стратегическое, как я уже сказала, направление для нас. Поэтому будем производить много всего разного. В этом свете, да, хотелось бы задать вопрос, не интересно ли вот сделать что-то совместное с другими странами, например, как с Казахстаном, то есть сделать какой-то продукт, который будет рассчитан на и казахстанскую аудиторию, и на российскую? Я не вижу никаких причин, почему этого не может быть. Здесь нам нужно найти какую-то историю, которая будет интересна, очевидно, двум территориям. И да, мы можем обсуждать любые идеи. Опять же, мы, как на самом деле и каналы в России, они ровно так же, как и платформы в России, заинтересованы просто находить хорошие идеи для дальнейших успешных проектов. Поэтому мы просто как платформа имеем меньше ограничений с точки зрения возможных жанров, возможных, не знаю, будет это фильм или сериал, будет это веб-сериал. Здесь у нас больше с вами просто свобода найти те возможные темы, которые заинтересуют обе территории и, соответственно, будут в дальнейшем интересны нашим пользователям. Поэтому давайте, если есть какие-то конкретные идеи, которые хотите обсудить как возможные оригиналсы, давайте обсудим. Мария, а скажите, это у вас какой-то питчинг проводится тоже, у вас какой-то отбирает это все дело, ну, то есть вот к вопросу о копродукциях, там, да, совместном производстве, Карим правильно вопрос задал, это сидят люди, которые определенно читают сценарий, или там надо приходить, питчить и прочее, или как-то это все, как Это это делать? работает совершенно по-разному. В Eevee Originals, соответственно, это целый большой департамент в Eevee, который занимается собственным производством. Бывает по-разному, как происходит питчинг идей. Это и просто отправка нам новых проектов, которые мы рассматриваем, и, соответственно, дальше он или идет в работу, или по каким-то причинам не проходит. Или, соответственно, да, компании могут приехать к нам и запитчинговать свои проекты, как удобно. Бывает совершенно по-разному, да. Это никак не влияет на результат. Понятно. Хорошо, спасибо за ответ. Спасибо. Конечно. И у меня такой заключительный вопрос, да, и по поводу как раз всех же, да, естественно, волнует монетизация контента, да, и сейчас мы наблюдаем ситуацию, когда Disney Plus в силу закрытых кинотеатров, да, попробовал такой формат, как это одновременный прокат фильма «Мулан» на платформе Disney Plus TV и кинотеатральный прокат, и достаточно интересная ситуация возникла, то есть в кинотеатральном прокате фильм пошел, ну, скажем так, не блестяще далеко, хотя ему сулили очень большие сборы, и в то же время на платформе Disney Plus TV, то есть как премиальный контент, он заработал что-то в районе $200 миллионов, если не ошибаюсь, там первые недели своего присутствия. Вот насколько вообще подобная схема монетизации актуальна для рынка СНГ и вот России, Казахстана в частности? У нас уже у Иви был пример, когда мы выпускали кино Direct to Digital, это наш проект «Спутник».
это интересный и успешный для нас кейс. При этом, при всем, мы понимаем, что с точки зрения производственного бюджета, последующего маркетингового бюджета, это достаточно большие деньги, которые, если мы обсуждаем сейчас с вами Disney+, и выход того же самого Мулана, да, в Direct to Digital непосредственно в параллель с прокатом, здесь нельзя забывать количество пользователей, которые на сегодня уже есть у Disney+ во всем мире. И к этому еще нужно добавить то, что некоторые страны, в которых доступен Disney+, все еще закрыты с точки зрения проката. Поэтому это была такая возможность для Disney не потерять в моменте деньги, выпуститься в тех странах, на тех рынках, где уже доступен прокат, и не потерять момент сразу параллельно заработать в диджитале. Это очень хорошо, опять же, как кейс. Рынок меняется очень динамично, мы с вами это видим. Я думаю, что сейчас таких примеров будет все больше. Сказать, что это какая-то стратегия, возможная для Иви, я думаю, что такие фильмы будут появляться, не исключая такой возможности, но что это будет какое-то правило для нас, думаю, что нет. Спасибо большое. Если нет вопросов, мы перейдем к следующему спикеру. И по-прежнему к нам не может подсоединиться представитель Казахфильма, но мы не будем останавливаться. И следующее слово хочу предоставить Алибеку Сарсимбаеву, ТО Терралайн, реализация ОТТ-проектов для БИ-ТВ, Моби-ТВ, Теле2 ТВ, Алтел ТВ и Галам ТВ. Вот, собственно, хотелось бы узнать о вашей деятельности на территории Казахстана, чем порадуетесь. Да, добрый день, коллеги. Спасибо большое, что пригласили на столь интересный круглый стол и возможность пообщаться с коллегами. Да, наша компания, она, наверное, не совсем на слуху, да, то есть, но при этом за последние порядка 6-7 лет мы работаем очень активно над запуском мобильных ТВ-проектов в партнерстве с мобильными операторами на рынке. Это, да, те вот сервисы, которые вы, наверное, проговорили, BTV для абонентов Beeline, Моби ТВ для абонентов KSL и Актив, и Теле2 ТВ и Алтел, это, вот, соответственно, для абонентов Теле2 и Алтел. В части работы с контентом, наверное, именно карантин стал для нас некой такой точкой, то есть данные сервисы на рынке работают там 6-5 последних там лет, да, и достаточно активно развиваются, но до этого мы всегда были, наверное, вторым, третьим даже телевизором для обычного пользователя в части его смотрения. То есть как минимум каждый из наших пользователей дома уже умеет у себя традиционного телеоператора, и поэтому здесь скорее такое дополнительное смотрение. Но во время вот карантина и во время смотрения, когда, наверное, все дома и все члены семьи одновременно потребляли контент, мы столкнулись с неким таким вызовом обеспечить соответствующую работу данных сервисов для конечного абонента. И здесь мы, с одной стороны, столкнулись вот с вопросом потребления контента, потому что со своей стороны мы сейчас видим, что с одной стороны мы не совсем конкурентны, наверное, с российскими площадками, именно операторскими, такими как спутниковые тарелки там в северных регионах нашей страны. Вот. Наши сервисы наиболее популярны скорее в казахоязычных регионах, то есть это южные, западные, центральные регионы нашей страны. И вот здесь мы столкнулись с тем, что именно вот с некой нехваткой, наверное, контента на казахском языке. То есть я в этом случае говорю не только о контенте, который произведен в Казахстане, а вообще в принципе, да, в том числе о зарубежном контенте, которого сейчас на казахском языке, наверное, недостаточно. То есть сейчас почти любой тайтл мы можем найти на русском языке, но при этом очень-очень ограниченное число. То есть в основном, да, это вот фильмы и мультфильмы, которые выходят в кинотеатрах, то есть есть на казахском языке, а та же самая там классика, кино, там, не знаю, там, премьеры там последних там 10-20 лет, да, то есть это тот пласт, который на казахском языке в принципе отсутствует. Вот, поэтому мы со своей стороны, как некая
операторская витрина заинтересованы в том, чтобы у себя на витринах иметь как можно больше поставщиков контента. То есть мы активно сотрудничаем, в принципе, со всеми онлайн-кинотеатрами, которые на рынке Казахстана доступны. Это Иви, конечно же, это Мегаго, Амедиатека, Старт. Вот. И помимо этого мы со своей стороны рады сотрудничеству с, в том числе, локальными проектами, да, то есть которые в нас готовы поставлять или предоставлять контент на взаимовыгодных условиях, потому что, видите, то есть мобильное ТВ — это все-таки еще такой некий альтернативный вариант, и, конечно, для мобильного оператора это скорее маркетинговый инструмент для продажи своих основных услуг, но, с другой стороны, мы имеем невероятный рупор для продвижения подобного контента, поэтому мы видим в нашей площадке очень интересную платформу именно для продвижения контента. Мы это видим как в рамках новых телеканалов, которые заходят на рынок, мы с готовностью принимаем их себе на борт, продвигаем за счет ресурсов мобильных операторов и невероятного проникновения. И далее телеканал начинает активно подключаться всеми остальными игроками на рынке, и я думаю, что в этом случае фильмовой контент также не исключение, потому что однозначно его намного удобнее продвигать, да, то есть по тайтлово там и так далее, наверное, как спорт и все остальное. Вот поэтому со своей стороны, наверное, большого опыта работы с казахстанскими игроками у нас нет, то есть у нас был опыт работы с Казахфильм в рамках сервиса Галам ТВ, который у нас работает в партнерстве с национальным спутниковым вещателем Казтелерадио и предоставляет там казахстанский пакет каналов. Мы очень активно работаем с казахстанскими телеканалами, то есть сейчас вот, например, там 31 канал, еще какие-то каналы, которые производили контент для себя, и у которых мы сейчас потихоньку этот контент условно перенимаем, чтобы показывать уже в каких-то форматах отложенных, в отдельных библиотеках, на тех или иных сервисах. Вот. Но со своей стороны, я думаю, что у нас позиция максимально открыта, чтобы работать в этом направлении, потому что мы видим, что спрос есть, и он такой достаточно дикий, серьезный, поэтому давайте иметь больше контента, мы его готовы реализовывать и зарабатывать на этом совместно. Спасибо. Да, коллеги, есть ли вопросы? Вопросов, видимо, нет, но я тогда задам вопрос. Есть у нас в маркетинге такое замечательное слово «уникальное торговое предложение», то есть словосочетание. Вот, и вот в Terraline и вот ваши партнеры, я, честно говоря, да, то есть не пользуюсь услугами вот мобильного вот, ОТТ, да, то есть не могу я понять, то есть, что мне там могут предложить, чего нет на других платформах. Тот же БТВ, мне кажется, предлагает все то же самое, что есть на том же Иви, Опка и Кинопоиск и так далее. Да, знаете, здесь, наверное, основным нашим отличием является то, что это брендированная витрина оператора, и в этом случае, как минимум, это зануление мобильного трафика для конечного пользователя. То есть в тех регионах там, нашей страны, да, где человек не может получать там некое традиционное телевидение, он может иметь возможность получать ТВ-услугу с зануленным трафиком через мобильного оператора. Это, наверное, раз. Во-вторых, возможности там, дополнительного там, формата смотрения, когда каждый телеканал является не просто телеканалом в прямом эфире, а когда это телеканал, в который можно провалиться в его историю в рамках там, записанного эфира. И помимо этого, это однозначно все кинотеатры, которые присутствуют на рынке, как я и говорил, то есть наша заинтересованность как можно больше контента собрать на единой витрине, потому что сейчас... Наверное, само поведение пользователя, да, то есть все мы привыкли платить в мобильного оператора единую стоимость за месячный тариф, и наша основная цель — это зайти в подобные тарифные планы, да, чтобы за единую стоимость конечный абонент мог получить как можно больше услуг, в том числе телевидение, в том числе доступ к онлайн-кинотеатрам и с зануленным трафиком для этого абонента. Спасибо. Коллеги? Вопросы, комментарии, предложения? Нет, да? Тогда... Сейчас, секунду, есть, у меня микрофон, оказывается, был выключен, я извиняюсь. Есть такой вопрос по поводу, вот у нас в законе просто прописано, что у нас с каждым годом доля государственных денег в финансировании проектов, она уменьшается, и становится больше доля
частных инвесторов. То есть в прошлом году это было 90/10, в этом году это 80/20, в следующий год это 70/30 и как бы так до 50%. Вот. Насколько интересно вот вышеназванным компаниям было бы производить свой контент или может быть, входить в копродакшн в этой сфере, может быть, какое-то что-то сродни ГЧП, да, государственно-частного партнерства, то есть софинансирование каких-то больших проектов вместе с госцентром, скажем, насколько было бы интересно. Я думаю, что это однозначно интересно, потому что мы со своей стороны, наверное, являемся некими интерпретаторами для мобильных для мобильных операторов, потому что для них это однозначно не основное их направление деятельности, не их вотчина, но при этом со своей стороны мы ведем с ними постоянный диалог, и они достаточно серьезные сейчас средства включают в то же продвижение данного контента, которое есть на наших общих партнерских платформах и порталах. И понятно, что сейчас до них, они приходят к пониманию того, что они заинтересованы в том числе и в неких эксклюзивных историях, в том числе контентных, для своих площадок. То есть у нас уже были форматы запуска некого спортивных ивентов, спортивного контента с эксклюзивами на тех или иных платформах. И я думаю, что это также относится и к кино. Потому что сейчас мы видим, что по телесмотрению, наверное, основными направлениями являются как раз-таки фильмовые телеканалы, кинотеатры, да, то есть это наверное, детский контент и плюс спортивный как лайв. Спасибо за ответ. Карим, у меня все. Спасибо всем большое. Да, и сейчас вот, коль прозвучала, да, тема, которая нас всех беспокоит, естественно, да, то есть мы понимаем, что языковой вопрос – это одна из главных тем на сегодняшний день и вообще актуальный вечный вопрос у нас. Поэтому незамедлительно я хотел предоставить слово Алие Мукашеву, директору ТО 100% Казахша и онлайн-федерации Казахша. Алия. Добрый день, коллеги. Спасибо за слово. На самом деле, то, о чем говорил Алибек, наверное, да, то, что сейчас язычный контент, он достаточно актуально встает со стороны аудитории. Контента у нас, как выясняется, не так уж и много. То есть для казахоязычной публики не так много контента, который зрители могут просматривать. И мы начали с того, что в первую очередь, конечно, мы обратились к зарубежному контенту и его локализации для своего кинотеатра. То есть изначально концепция кинотеатра заключается в том, что, как бы, о чем и говорит название самой компании «100% Казахша», это 100% контент на казахском языке. Вот. Так как какие-то картины, которые могут зрители смотреть на телевизионных каналах, в основном это телевизионные сериалы собственного производства, которые наши отечественные телеканалы в последнее время стали производить. Они получают прокат как на телеканалах, потом они идут в YouTube, и также зрители могут просматривать этот контент. Мы пошли от того, что были заинтересованы в том, чтобы принести на рынок что-то новое, ранее не просмотренное на казахском языке. Вот. В первую очередь мы обратились к классике, каким-то зарубежным фильмам, которые мы стали адаптировать на казахский язык. Но этим мы не ограничиваемся, то есть так как мы платформа молодая достаточно, нет еще и года, как мы запустились на рынке, вот, мы очень заинтересованы в том, чтобы разнообразие контента ежемесячно у нас росло. Вот. И, наверное, то, о чем сказал Айдар, для нас тоже очень привлекательно, потому что вот как раз-таки, если я сказала о том, что мы не хотели бы каких-то серьезных повторений того контента, который уже ранее был просмотрен зрителями казахстанскими, мы абсолютно за то, чтобы какие-то новинки вместе приносить на рынок, да, то есть готовы выступать той платформой, на которой можно будет размещать новейший контент, производимый нашими отечественными режиссерами, нашими отечественными студиями, и тут всячески готовы сотрудничать. Так как мы тоже
как Алибек вот проговорил, то есть мы базируемся в основном, у нас нет пока своей собственной площадки, мы размещаемся исключительно на площадках мобильных операторов своим кинотеатром, поэтому мы имеем возможность такого совместного продвижения с мобильными операторами, то есть мы сейчас уже пользуемся инструментами, которые доступны в рамках именно мобильных устройств, мобильных баз абонентских для продвижения контента, который мы публикуем у себя на витрине. Вот. Что касается опыта вообще закупа казахстанского контента, то у нас он достаточно скудный на сегодняшний день. Скажу честно, что у нас, наверное, там не более 10 картин сейчас, которые произведены в Казахстане. Был опыт обращений к местным киностудиям. К сожалению, он был безуспешным по каким-то причинам. Мы не получили никакого отклика, и просто как бы не теряя время, мы занялись немножко другим направлением, то есть то, о чем я проговорила, то есть мы сфокусировались на зарубежном контенте. Но мы всегда открыты к тому, чтобы посотрудничать и с местными производителями. Скорее даже в этом году мы сделаем больше упор на то, чтобы подчеркнуть контент с локального рынка. В общем, все. Готова ответить на вопросы, если есть. Спасибо. Здравствуйте, коллеги. Меня зовут Аруана. Я руководитель отдела дистрибуции Центра кино, Государственного центра поддержки национального кино. У меня вопрос к вам, Илья. Вот вы казахский контент размещаете, вы его сами дублируете самостоятельно или вы уже ищете такой контент от студии или от телеканалов? Меня слышно? Я извиняюсь, секундочку. Вы не могли повторить вопрос? У меня какая-то проблема техническая была. Я спрашиваю, вы вот когда размещаете у себя на площадке, на платформе, вы дублируете самостоятельно эти фильмы или вы уже с готовым дубляжом покупаете эти, не берете? Нет, мы самостоятельно дублируем, то есть мы закупаем контент, который стараемся делать, брать контент тот, который ранее вообще не был локализован на рынке. Вот, знакомый нам, может быть, только там в просмотре на русском языке, и адаптацию контента, то есть его дубляж мы производим уже здесь, на территории. Спасибо. У меня вопросов нет, но хотела бы дополнить. Уважаемые коллеги, к нам должны были подключиться Казахфильм, как еще одна производящая компания, достаточно национальная, всем известная. У них технические проблемы со звуком, она нас видит, но не слышит. Поэтому в целом, поскольку данный круглый стол организован частично мною тоже, казахстанский контент на стриминговых платформах, возможности и перспективы. Я думаю, я считаю уместным от меня добавить такого рода комментарий, потому что в этой сфере я работаю, в принципе, как бы года 3 как точно, и я и с Ивой работала, и с Казахфильмом работала, и со многими стриминговыми платформами. На какую динамику, как дистрибьюторная, замечаю я. Буквально года 2 назад, когда мы только начинали сотрудничество с компанией Иви, еще в рамках другой компании, тогда, получается, к стриминговым платформам относились немножко с недоверием сами производители фильмов, продюсеры, режиссеры. Когда я к ним говорила, вот почему вы разместите свой контент на стриминговых платформах, из-за этого вы можете получать деньги, и у вас будет легальный контент доступен к зрителям, плюс это расширение территории и так далее, они как бы немножко относились немножко с недоверием. А сейчас, буквально года 2 спустя, я сама замечаю, когда все продюсеры, ну не все, большинство продюсеров подходят и говорят, мы хотим дальше, даже в их маркетинговых планах я вижу, что они прописывают, что вторичная дистрибьюция – это обязательно онлайн-платформы. Получается, все ждут всегда кинотеатрального проката, после этого уже акцент на телеканалах и уже онлайн-платформы. Но в связи с последними событиями, в связи с пандемией, я так понимаю, даже телеканалы отошли немножко в сторону, потому что единственный, скажем так, доступный
способ досуга, это были как раз-таки стриминговые платформы. Мне было бы интересно послушать от Иви, если это возможно, какого рода статистику в плане как раз-таки, когда был карантин, было ли увеличение вот, потока, трафика, какие там, допустим, если раньше этот фильм набирал, не знаю, там минимальное количество просмотров, то в период карантина на какой именно контент был больше спрос. Вот это было бы интересно. В целом, как производители, хочу, как бы, наверное, будет правильно, если скажу от всех, как производители мы достаточно от центра, мы нацелены на то, что в будущем продавать эксклюзивы на стриминговые платформы и именно вот эту сферу, получается, вот это направление развивать дальше. Я думаю, как бы в таком же направлении будут дальше работать и Казахфильм, и другие производящие компании. Мы хотели еще нас на этом круглом столе в качестве спикеров видеть телеканал Хабар, КТК. К сожалению, от них ответа мы не дождались. Ну, как бы причин основных я не знаю, но я думаю, это не первая, не последняя площадка, где мы можем этот вопрос обсудить, потому что это достаточно актуальный вопрос, как раз-таки в реалиях нынешнего времени. Я думаю, дальше уже в личных переговорах мы неоднократно эти вопросы будем поднимать. Я бы хотела услышать ответ касательно вот своего вопроса Киви, если это возможно, коллеги. Я, к сожалению, не могу раскрыть всю статистику, могу только сказать, что, как у всех платформ, у Иви во время пандемии рост смотрения, конечно же, увеличился. Это те же причины, которые увеличили и телевизоре. В пандемии люди, к сожалению, были заперты. Смотрели они только на Иви, только на других каких-то источниках контент, поэтому, да, смотрение увеличилось. Посмотрим, потому что нельзя судить по этому всплеску активности, что будет дальше. Мы, безусловно, будем смотреть сейчас. Но наши правообладатели сразу видят все изменения, которые происходят у нас на сервисе, потому что мы представляем все необходимые отчеты. Возможно, это как раз повлияло на то, что вы говорили, на отношение к онлайн-платформам и какое-то улучшение, увеличение доверия к нам. Мы, Иви, как раз работаем с большинством казахских правообладателей по системе рефшеринга, то есть правообладатели непосредственно видят, как их контент отрабатывает на нашей платформе. Мы, как и они, заинтересованы в том, чтобы контент, который у нас есть в нашем каталоге, работал хорошо, поэтому мы делаем все для этого возможное, и разные подборки рекомендательные и так далее. Наш сервис постоянно улучшает свою рекомендательную систему, то есть мы делаем все, чтобы весь контент, который доступен у нас в каталоге, работал хорошо. С точки зрения каких-то... Кстати, вот канал, который вы, Хабар, сказали, что должен был быть здесь, это один из наших партнеров постоянных уже. Мы также работаем с 7-м каналом, с Казахстаном и так далее. То есть мы постоянно, как я уже говорила, расширяем количество своих партнеров. С точки зрения жанров, я уже говорила, что хорошо работают комедии, хуже зачастую работают какие-то большие исторические фильмы, но это... Опять же, наверное, связано с точечностью темы, про которую делается кино. В любом случае, коллеги, сейчас, когда рынок перенасыщен контентом, любым, на любых языках, турецкий, корейский, казахский, русский, американский и так далее, все дело сводится только к качеству этого контента. Если будет хорошая, сильная история, она привлечет и найдет своего зрителя, привлечет внимание и найдет своего зрителя. Мы это видим как раз, как я вам уже говорила, у нас был хороший опыт с Акимом, который работал не только в Казахстане хорошо, но и в России. Это доказывает, что контент может привлечь достаточно большой интерес к зрителям, неважно, где он произведен и что это за контент. Безусловно, работают хорошо какие-то тайтлы, где есть известные актеры или режиссеры, через которых мы можем двигать эти тайтлы. Но в остальном хороший контент, качественный контент с качественной картинкой сразу привлекает к себе внимание. Это, собственно, ничего нового я здесь сказать не могу.
Спасибо. Спасибо, Мария. Пожалуйста. Да, у меня вопрос в связи с этим. Вот вы уже неоднократно назвали картину «Аким», и до этого прозвучала «Каникулы оффлайн». Да, Мгм. такой вопрос возникает. Вещь, которая меня, честно говоря, поражает в отечественных продюсерах и правообладателях, это единовременный релиз как вот на стриминг-платформах, так и на YouTube совершенно безвозмездно, открыто. Да, то есть не мешает ли это, то есть нет ли сейчас какого-то вот желания договориться о каких-то эксклюзивных правах на вот прокат вторичный, да, то есть не через YouTube, потому что мы понимаем, что на YouTube эти же картины собирают миллионы просмотров, да, то есть я поражаюсь тем цифрам, которые вижу под казахстанскими картинами, которые продюсеры сами выкладывают на своих каналах. И я понимаю, что монетизация, там, скажем так, оставляет желать лучшего самого YouTube. И тем не менее, почему-то наши продюсеры уверены, что YouTube это такой одна из главных платформ в Казахстане. Можно? Мгм. Я Давайте. хотела сказать, прокомментировать, Карим. В части центра, получается, Государственного центра поддержки национального кино, мы как раз-таки в будущем рассматриваем эксклюзив. Но поскольку у нас сейчас всего в прокате, то получается в общем доступе только 2 картины, это «Каникулы оффлайн 2» и «Возвращение учителя», как раз-таки недавно, скоро будет телевизионная премьера, это больше фильм, рассчитан на телеканалы. Но на подходе еще 2 фильма, которые ждут открытия кинотеатров, после этого мы, конечно, рассматриваем эксклюзив как раз-таки с онлайн-платформами. И это мы неоднократно переговоры вели с Кристиной Джамбулат по этому вопросу. Мгм. И я думаю, мы к этому вернемся. И с Катей мы это, по-моему, обсуждали. И мы к этому неоднократно еще вернемся. Это вот касательно центра. А касательно других компаний, Мария, вам, наверное, лучше ответить. Да, коллеги, эксклюзив – это всегда равно определенные деньги, которые правообладатели хотят получить за такой эксклюзив. Поэтому мы, безусловно, можем обсуждать эксклюзивные права, но есть определенные ограничения, связанные просто пока с возможностями отдачи на определенный контент. Если это большие голливудские блокбастеры, большие российские премьеры, это понятные риски для платформы, когда мы входим на эксклюзивных договоренностях с правообладателями в такое кино. С точки зрения казахского кино, которое нам, безусловно, нравится, мы хотим его развивать, пока для любой из платформ это будут достаточно большие риски, потому что я, конечно, буду рада, если мы обсудим с вами рефшер на эксклюзив, но я боюсь, что правообладатели не захотят таких условий. Поэтому давайте обсуждать, YouTube оттягивает или нет. Здесь могу сказать, что, опять же, это всегда зависит от фильма. Есть фильмы, по которым мы стараемся договориться о каком-то небольшом хотя бы окне, когда YouTube открывается чуть позже после нас. Но вообще, если говорить о каком-то смотрении YouTube и нас, это все-таки несколько разная аудитория. Есть привыкание смотрения пользователей на той или иной платформе. Я это могу вам сказать как человек, который много лет до этого развивал YouTube в другой компании. И совершенно разное смотрение разного контента на YouTube и на нашем кинотеатре Иви. Поэтому здесь это скорее какое-то, может быть, дополнение, чем оттягивание. Какой-то контент зайдет больше на YouTube, какой-то будет более популярен на сервисе Иви. Поэтому мы со своей экспертизой просто в Иви можем сразу на входе сказать, что мы можем сделать с тем или иным тайтлом, и с правообладателями, соответственно, дальше уже вести беседу, что стоит сделать. Этот тайтл сразу будет в YouTube, или мы можем предложить какую-то небольшую минимальную гарантию, которая покажет наше серьезное отношение к этому фильму и, соответственно, даст правообладателю возможность поставить какой-то холдбэк на открытие в YouTube. Так что это всегда такой диалог, который мы готовы вести. И нам главное, чтобы все стороны были довольны, чтобы на Иви этот контент, безусловно, работал, потому что
коллеги, если мы будем брать фильмы, которые не будут заходить, не будут хорошо себя отрабатывать, как вы понимаете, через какое-то время с таким работодателем мы будем вынуждены прекратить эти отношения. Мы, наоборот, за развитие отношений, за расширение таких отношений, поэтому мы всегда стараемся выстроить диалог с точки зрения того, что будет лучше для контента, для правообладателей и, безусловно, для нашего кинотеатра. Так что будем обсуждать. Это такие кейс-бай-кейс. Здесь нет четкого правила, как правильно сделать. Выстроить параллельный выход фильма, закрыть. Безусловно, мы, конечно, за эксклюзивы, но боюсь, что мы пока не сойдемся с правообладателями с точки зрения денег. Вопросы? Понятно. Да нет, все понятно, в принципе. Тогда вот у меня еще такой вопрос, относительно, опять же, опыта американского, да, то есть мы понимаем, что сейчас как раз вот это вот то самое уникальное торговое предложение сейчас вот разделило рынок стриминга в США, да, то есть после того, как сначала Disney забрал свой пакет у Netflix, потом следом Universal, потом следом все остальные, да, то есть каждая платформа решила, что она пойдет своим путем уникальным, и есть, вполне себе объяснимый скепсис на тему того, что это гигантский мыльный пузырь, который в конечном итоге лопнет, потому что пользователь с ума сойдет платить $200 за разные платформы, где он посмотрит там 1-2 сериала, пару фильмов и так далее. Вот, и я вижу то же самое, то есть сейчас гигантский рост русскоязычных стриминг-платформ. То есть я лично подписан, помимо Иви, это еще ОККО, это Кинопоиск HD, это Премьер, это даже сейчас не вспомню, на что еще я подписан, да, то есть и я понимаю, что здесь как раз-таки вот уникального торгового предложения, то есть он где-то, может, процентов 10-15, максимум 20, да, то есть, как правило, русскоязычные платформы, они сейчас продают примерно один и тот же контент, плюс-минус какие-то свои уникальные предложения, да, то есть там, проект СТС только на ОККО, да, выходит, или что-то в этом роде, не суть. Вот. И хотелось бы узнать, можно ли считать действительно это пузырем, и планируют ли российские стриминги переходить на, скажем так, собственный уникальный контент, который не будет представлен на других платформах, то есть полностью изолироваться от других платформ? Я не могу, к сожалению, говорить за других участников рынка, могу говорить только за наш кинотеатр. Иви, как я уже говорила, начинает развивать достаточно активно свое собственное производство. Это тот как раз контент, который будет отличать нас от других платформ. Вы правы, что достаточно большое количество каталога, оно пересекается с другими платформами. Это просто связано с политикой прав больших мейджоров, как вы знаете. Они стараются не уходить в эксклюзивные предложения, а работать со всем рынком одинаково. Это связано с такой же тактикой работы других правообладателей, поэтому каталог. Поэтому, собственно, можно не подписываться ни на кого, кроме Иви. У нас все равно все есть. Мы самый большой кинотеатр с самым большим каталогом. Поэтому зачем ходить еще куда-то? И помимо этого, как я уже сказала, мы начинаем уже начали развивать свое собственное производство. Безусловно, будем входить в эксклюзивные сделки с правообладателями и по фильмам, и по сериалам. Это и соинвестирование, это и какие-то другие формы, эксклюзивное лицензирование. Конечно, весь рынок пытается чем-то себя отстроить, как-то отличаться друг от друга. У нас просто есть, скорее, здесь преимущество, опять же, это количество тайтлов, которые у нас есть в каталоге, это совершенно большое и разное предложение, которое мы даем, это постоянно развивающееся техническое решение, рекомендательная система и так далее. Поэтому мы не только большим каталогом, но еще очень удобны пользователям. Спасибо большое. Коллеги, вопросы по теме? Комментарии? Тогда я вернусь к еще одному кейсу, который был до этого озвучен, да, как раз по поводу канала Алия, вот к вам, да, вопрос такой очень важный. Сейчас количество подписчиков и людей, которые смотрят контент, который вы переводили и продвигали через мобильные платформы, которые представлены в Terraline, насколько оно велико и какая динамика роста вообще в принципе в данном случае? Звук.
прошу прощения. Так как мы только начинаем, как бы мы только, скажем так, на заре, да, своего становления находимся и только-только нарабатываем эту базу, нам сложно сравнивать, скажем так, какое-то более стабильное время, периоды, да, то есть практически мы запустились и началась пандемия, то есть нам сложно. Мы как бы растем по восходящей, но пока мы не способны оценить, связано ли это каким-либо образом с периодом пандемии, либо это такой органичный рост, который мы имеем в своем смотрении. Вот. Я тоже, к сожалению, не смогу, наверное, в каких-то абсолютных цифрах это проговорить, но однозначно статистика показывает, что спрос на такой контент у пользователей есть. То есть тут, наверное, мы больше было четкое понимание, что по поводу того, что запрос у рынка такой есть, мы это, в принципе, как бы на всмотрении своем сейчас наблюдаем. Вот. Вообще, хотела, пользуясь случаем, сказать о том, что наряду с витриной мы также запустили 2 телевизионных канала эфирных, не эфирные, кабельные, да, они называются, то есть 2 телевизионных канала, называемые Q Кино Хит и Q Кино Алем. Вот. Там также размещаются контент, который адаптирован на казахский язык, зарубежный. В дальнейшем мы планируем также и локальный контент показывать. При этом мы смотрим также в сторону того, чтобы производить какие-то собственные истории, там, сериалы и так далее, уже изначально на казахском языке отснятые и ориентированные, может быть, даже больше на смотрение в рамках OTT-сервисов. Вот, то есть, как Мария ранее сказала, то есть тут в любом случае первоочередное – это идея сама, какая-то концепция, интересный сценарий, в поисках которых мы как в настоящий момент сейчас и находимся. Вот. И, также, наверное, пользуясь случаем, хотела сказать, что, в принципе, хороший диалог, хорошая тема для беседы у нас сегодня случилась, потому что, к сожалению, очень много работая с зарубежными производителями, зарубежными студиями и правообладателями, дистрибьюторами, и очень тесно с ними общаясь, к великому стыду, и, может быть, так складывается у нас реальность, что мы очень мало знаем игроков на локальном рынке, да, то есть однозначно есть студии, производители, которые, возможно, как бы теми же чаяниями, как бы, и обеспокоенностями живут, но мы, к сожалению, ранее не имели возможности где-то собираться и обсуждать подобные темы. И спасибо вам за то, что вы такую площадку предоставили. Спасибо большое. Время нашего эфира подходит к концу, к сожалению, и думаю, что диалог состоялся достаточно продуктивный. В заключение хочу дать слово Айдару Баталову. Айдар. Конечно, еще раз поблагодарить всех, что в воскресенье нашли часик обсудить и познакомиться. Я думаю, что это только первое такое вступительное знакомство. Со стороны центра хочу сказать, что у нас идет полным ходом продакшн, мы потом эти продукты обязательно будем презентовать, обязательно будем вам их показывать, надеяться, что вы будете нам помогать их продавать и дальше продвигать. Вот. У нас в скором времени готовится еще один питчинг до конца года. Точных дат, к сожалению, пока не утвердили Министерство культуры, но однозначно мы будем знать, что мы знаем, что он будет коммерческой направленности, этот питчинг. То есть все социально значимые там авторские артхаусные фильмы, которые хотели сделать в 2 предыдущих питчингах, их одобрили сполна. Теперь следующий питчинг будет коммерческой направленности. Поэтому я тоже со своей стороны хочу сказать, что если действительно продакшн контента будет выходить на передний план у таких компаний, как ваша, мы ждем тоже на наш питчинг, ждем проекты совместные, да, которые мы готовы рассмотреть. Поэтому, то есть, производство контента у нас уменьшаться не будет, оно будет только расти со стороны госцентра. То есть философия теперь такова, что
Раньше все-таки ставка делалась на какие-то большие блокбастеры, большие, говорил, фильмы многобюджетные. Сейчас все-таки есть понимание, что хочется делать фильмы для широкого проката с, скажем, со средним бюджетом. Я не буду говорить малобюджетные или какие-то низкие бюджеты, ну, со средним бюджетом, который в перспективе может быть коммерциализирован. И, ну, то есть возвратные деньги. Сейчас интересуют всех возвратные деньги, нежели чем какие-то деньги в топку, скажем так. Ну, то есть философия чуть меняется. Поэтому спасибо большое. Продолжим дальнейшее сотрудничество, я уверен, дальнейшее общение. Вот. И, Карим, спасибо тебе большое ты выступил отличным модератором уже не первого стола. Я надеюсь, что эта практика продолжится. И, собственно, давайте оставаться на связи и общаться и сотрудничать. Спасибо. Спасибо большое, коллеги. Хорошего воскресенья. Всем хорошего Был воскресенья. третий круглый стол и заключительный. Всем спасибо. Да, спасибо большое. И мы возвращаемся к нашей традиционной уже повседневной работе в Центре поддержки национального кино. Всем большое спасибо. Надеюсь, что следующий круглый стол мы проведем очно. Будем надеяться. До Спасибо. свидания, До коллеги. свидания. До свидания. Всего хорошего. Карин, привет. Привет. Как ты? Да, нормально. Что, все нормально прошло? Все отлично. Все, да. Очень шикарно. Давай, все, можешь отдыхать, гулять, тусить, пить. Все, вчера круглые столы прошли, сегодня прошли. Все нормально? Давай, все. Давай на связи.